послематчевую конференцию. Хотим поздравить нашу команду с победой. И сегодняшнее слово скажет Артем Швец. Добрый вечер. Я хочу сказать спасибо нашим болельщикам, которые нас, нас поддерживали. Эта поддержка ну, нам помогает очень сильно. И хочу поздравить ребят. Сегодня боролись все, отдавались. И ну, хочу поздравить с победой есть вопросы. На лекции на лекции коммуникации у нас есть вопрос. Как и чем наруковатствовались? Вы сформулируйте, потом зададите мы. Чем мы это? Добрый вечер. Все сделали так, как договаривались перед игрой, как сказал главный тренер. Полностью выложились в каждом эпизоде. Полностью сделали все наставления, которые были сказаны перед игрой. Знали, что Львов непростая команда. Видели по Одессе, когда Одесса выигрывала, потом с трудом-с трудом отскочила 5 очков. Поэтому не расслаблялись до последней секунды. Получили заслуженный результат. Ваши вопросы? игрокам, чтобы вышли между командами со Мы знаем, уже такую игру, что у нас проблемы, да, в третьей четверти мы всегда выходим немножко расслабленные. Мы знали, где-то догадались, что они станут зоной прессинг, пусть перейдут в зону 2-3. Поэтому были готовы. Сказали ребятам не расслабляться. Мы знали, что есть резерв. Мы видели по первой половине, что у всех есть желание победить. Поэтому... Так, много слов не было, было сказано продолжать делать то, что мы делали, отдаваться полностью в защите и стараться перейти быстро в нападение, заработать легкие очки и не давать им зарабатывать эти легкие очки. Все было выполнено, поэтому... В чем были все видите проблемы политеха? Шесть поражений в шести ночи. Я не могу судить, я не, не внутри политеха, я не знаю, какие у них там конкретно проблемы. Ну, ребята хорошие, надо тренироваться, работать, и я думаю, что результат придет в любом случае. Спасибо. Спасибо. У нас зараз баскетбольний клуб Кондичина і першим ми предоставим слово ігроку Антону Дендюку. Антон, як ви можете прокоментувати цю Почему чому вийшло таке обідне поражение? Ну, Спочатку хочу сказати, що нам не вдалося. Ми намагалися виграти, боролись до кінця. І нам не вдалося, як завжди, перша четверть. Трошки провалилися. Ми дуже безлузі втрати, було дуже багато невимушних помилок. каким не варто было бороться, какие стали фатальными в конце. Но мы боролись, старались. Максим, Ваш комментарий сегодняшнего сегодняшнему матчу? Результат сложно назвать утешительным для нас. Киев был значительно лучше готов к игре, чем мы. Особенно в физическом плане. И это было, стало ключевым фактором. К сожалению, нам не удалось провести предсезонную подготовку в полной мере, и это начинает сказываться, особенно в таких играх, когда мы противостоим такой же молодой команде и бегущей.